Автор этого произведения, Льюис, является нашим, собственно говоря, современником. Родился он в 1898 году, а умер в 1963 году. Это человек, который в своем зрелом возрасте обрел веру. Он англичанин. Вокруг него живут люди, которые изучали закон Божий еще в школе. И потому для многих кажется, что они все знают о Библии, знают ее сюжеты, и что более ничего интересного там найти не получится. И Льюис ставит своей задачей рассказать о сюжетах Библии не напрямую, а в своих произведениях. В хрониках Нарнии, в этой трилогии, практически во всех своих произведениях мы хорошо чувствуем сюжеты, особенно Евангелия. Трилогия интересна тем, что это фэнтези. Главный герой отправляется в путешествие на другие планеты. Другие планеты – это другие миры. Но все мироздание взаимосвязано. Есть Творец всему миру, есть Творец этих планет. Есть сюжет, где раскрывается Сын Божий. У каждой планеты есть ангел-хранитель. Здесь рассказ идет о нашей планете. Здесь рассказ идет о планете, которая называется Малакандра. Льюис берет за образец Марс. Якобы на Марсе есть жизнь. Там живут 3 расы разумных созданий. На этой планете не было грехопадения. Единственная особенность ее – то, что она стара. И, в общем-то, потихонечку приходит к своему увяданию. Однажды на исповеди, пожалуй, мне один человек задал такой вопрос. Скажите, а вот будет ли интересно нам в Царстве Бога? Вот мне кажется, что более чем как на планете Земля, интереса больше, там более интересно не должно быть. Так вот, Льюис, предвидя вот такие вопросы, показывает, какой могла бы жизнь быть, если бы не было бы грехопадения. Переландра, это второе произведение из трилогии, рассказывает нам о планете, прообразом которой является Венера. По замыслу Льюиса там зарождается жизнь. И проходят те же этапы, которые мы наблюдаем в описании книги «Бытие» в нашей Библии на нашей планете. Льюис дает нам возможность поразмышлять над темой, а что было бы и как было бы, если бы Адам и Ева не послушались бы змея. Мы не знаем наверняка, как на самом деле могла бы развиваться жизнь на нашей планете, а Льюис в своем фантастическом произведении имеет такую возможность. Третье произведение, оно наиболее сложное, это «Человек отменяется». Здесь рассматривается, собственно говоря, наша жизнь с ее сложностями, трудностями, предательствами, попыткой зла захватить землю. И вот все это в увлекательнейшей форме, на одном дыхании можно прочитать. Это будет, с одной стороны, и отдых для человека, читающего, а с другой стороны, он будет узнавать Священное Писание, ее темы, ее философские вопросы и вопросы жизни.